Добрый день, друзья. Вышел на улицу, смотрю, голуби отрываются, думаю, поснимаю. Ветер юго-восточный, в принципе, направление наше, но, как обычно, за последнее время очень сильный. Ну, вот смотри, что все молоденькие голубятки отрываются. Ну, в основном те, которые уже делали какие-то летки, поэтому ветер уже более-менее держит. Хотя поднимаются достаточно, ну, высоко, метров 300-400 уже, может даже выше. И складываются, ветер держит нормально. Летало больше, ну сейчас смотрю так, штуки 3 или 4 вот, тоже там на высоте на разной. Но в любом случае, вот парочка еще оторвалась. Внизу вроде бы ветер и не настолько сильный, наоборот такой даже подхватной. Они перелетают с дома на голубятню и отрываются. Но вверх, конечно, когда поднимаются, вот, и уже начинают бороться с ветром. Но это, в принципе, полезно, считаю, что когда, как говорится, вот, мускулатуру наработает, то потом на силу он и по тихому ветру пойдет. А сейчас пускай гребут. Кстати, хотел рассказать, что в принципе, что говорил из тех, что загоняли 4 штук. Там один прилетел, ну, двух забрали. Ну, что делать? Так что вот, нету одного из тех, что улетели, нету одного. Поймали их на второй день только вечером. То есть 2 дня пролетали. Ну, не могу сказать, что далеко, ну, в пределах, наверное, километра от дома они там были. И попали к одному голубеводу оба. Так что так вот. Ну, ничего, будем еще их проверять. Вот сейчас вот отрываются, летают голубята, те, которые, ну, наверное, уже недели по 2, по 3 на улице. И уже смотрю, что как бы уже нормально. Пайпы сделали по, ну, 3-5 леток там. Небольших, там, полчаса. Ну, может, самое много было, там, 40. Ну, ветры сильные, не дают, чтобы голуби раскрылись, повисели над домом. Пока еще таких погод. Вот, стащило синюю, ветер усилился. Еще, ну, я же говорю, пока гребут. Сегодня вот вроде бы как потерь нету. Ну, отрываются те, которые посильнее уже летали, поэтому совсем слабенькие. Не видел, что летали, поэтому эти держат ветер. Если немножко и подсносит, то все равно нормально. Подлетают домой. Даже вот подходя домой начинают пытаются раскрываться, но ветер особо не дает. Вон как бьется голубка. Да, друзья, видите, ну, в любом случае, полеты пока, как говорится, такие разрозненные. Ну, тем более они сами отрываются в разное время, поэтому так вот. Ну, ежели, когда уже, конечно, подтренируются, будет проще. С крыши согнать не могу, но в любом случае по нашим ветрам они уже будут, когда из будки вылетают, то на дом уже не садятся и идут. Ну что ж,
Так что такие вот дела. Немножко поснимал, особо сейчас некогда. Ну все, друзья, тогда буду с вами прощаться на сегодня. Спасибо, что смотрите. Всего доброго. Подписывайтесь на канал. Сейчас, конечно, извините, особо я же говорю, нет времени ни снимать, ни чего. Как бы никуда не поехать, никому в гости возможности особой нет. Поэтому снимаю так, чтобы хоть что-то выходило на канале. Выкладываю, не обессудьте. Ну все, всем спасибо, всего доброго. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новых роликов выходящих. Спасибо, до новых встреч.